Итак, сегодня у нас с вами первое практическое занятие по работе на искусственной коже. Сегодня мы с вами разберем наиболее простые моменты по работе, постановка руки, как правильно вести линию, от чего к чему начинать, к чему вести, к чему идти, до чего идти, куда идти, зачем идти. Это все в дальнейшем будем с вами разбирать, как это правильно. Сегодня у нас с вами будут базовые занятия, четкая ровная линия, скругление, какие-то фигуры будем с вами рисовать, чтобы почувствовать машинку, как она лежит в руке, как она вибрирует, как работать по искусственной коже, чтобы не резать, не травмировать. Соответственно, на этом уроке вы будете приблизительно уже понимать, на какую глубину вам нужно ввести машинку в искусственную кожу, чтобы осталась четкая ровная линия, чтобы не было точек и всего остального. Итак, с чего мы начинаем наши с вами занятия? Самое первое, это мы собираем рабочее место и рабочее оборудование. Ну, как вы видите, я уже здесь подсобрал для себя, чтобы как можно сократить время на сборку, разборку, чтобы это не было так утомительно для вас, чтобы вы не смотрели на это все, там, как я это кручу-верчу, обмануть хочу. Тем более, что в предыдущем видео по сборке, разборке рабочего места, пространства и всего остального это есть, как я собираю поэтапно от и до. Значит, сейчас мы с вами сделаем. Я заранее подготовил парочку таких самых простых картинок, которые построены чисто на линиях с небольшим покрасом. Соответственно, изгибы, прямые ровные линии присутствуют здесь. Что я вам сегодня буду показывать, как это вести, как правильно поставить руку, чтобы она у вас не дрожала, какие правильные положения ввести вверх или от себя, или на себя, либо ввести слева направо. Ну что, поехали? Еще с самого начала. Итак, что у нас из себя представляет наша искусственная кожа? Ну, кусок резины. Кусок резины, который есть разной толщины. Есть тоньше, есть толще. Для вас, мои дорогие поддаваны и юнлинги, самый оптимальный вариант это вот такая толстая 0,5 сантиметра, короче, кожа. Почему не советую брать тоньше? Так как у вас еще пока не выработалась глубина проникновения, глубина введения иголочки в саму кожу, вы будете ее просто резать. На такой коже вам будет ее сложно прорезать, поэтому на ней мы сегодня будем с вами тренироваться, собственно говоря. Так, для того, чтобы нам с вами грамотно работать в нужном слое кожи, нам нужно с вами отрегулировать вылет иглы. Что такое вылет иглы? Подходи, я тебе покажу. Не стесняйся, давай. Что такое вылет иглы? Иголочка находится всегда за краем типсы. Это безопасность для того, чтобы в процессе работы или еще как-то, то есть когда у вас машинка лежит, вы не ткнули ей никуда. То есть иголочка защищена, и она находится у нас, скажем так, в безопасном положении. Для того, чтобы нам правильно отрегулировать вылет иглы, вылет называется выброс самой иголочки за край типсы. Это у нас составляет примерно 2-3 мм. Это оптимальный вылет иглы, на котором нам нужно с вами работать. Итак, я нарисовал несколько простейших фигур, которые мы сейчас с вами будем обводить. Кому-то, соответственно, вы будете для себя понимать, с какой стороны, в какую сторону вам проще будет для себя вести линию. От себя, на себя, от себя или на себя. Здесь не столь важно. Результат всегда должен быть один и тот же. Ровная, четкая линия, без пробелов, которые в дальнейшем заживут просто пустыми местами. Соответственно, что нам для этого нужно? Для ровной, четкой линии нам нужно грамотно расположить руку, чтобы у нас не висел локоть и был четкий упор кисти на плоскости, чтобы рука у нас не дрожала и мы могли свободно от точки до точки, не отрываясь, провести линию.
Сейчас я вам покажу, как это делается, и вы обязательно попробуйте это и не раз, для того, чтобы у вас получалась ровная, четкая линия. Для того, чтобы работать по коже, чтобы у нас не было лишней грязи вокруг, чтобы не размазывать краску лишнюю по самой коже, мы всегда пользуемся вазелином. Я делаю как? Для моего удобства я для себя определил, что у меня вазелин всегда на левой руке. Правая рука у меня всегда чистая, для того, чтобы у меня не скользила машинка, чтобы у меня всегда были чистые перчаточки, аккуратные, не засаливалось, не загрязнялось ничего. Итак, поехали. Подходи сюда ближе. Аккуратненько намазали и погнали. Упор обязательно, чтобы кисть полностью лежала на плоскости, чтобы не было дрожания никакого, ни продольного, ни вертикального. Не напрягаем кисть ни в коем случае. От того, что вы будете напрягать кисть, у вас наоборот будет гораздо быстрее уставать рука. У вас будет появляться дрожание, и не сжимаем сильно машинку. Машинка должна лежать в руке просто как кисть. Вы должны легкими движениями это все делать. Ну, в процессе работы с вашей тату-машинкой вы будете к ней привыкать, будете понимать, как она работает, поймете, в какую точку вам проще поставить руку, чтобы провести длинную, непрерывистую линию, ровную, четкую. Все это моторика. Все это будет запоминаться вами в процессе работы именно на искусственной коже. Я буду вам давать домашние задания, которые вы будете потом выполнять. И, соответственно, мы с вами вместе будем это разбирать уже непосредственно лично. Разбор полетов, правильно, неправильно, где у вас просад, где вы хорошо сделали. И исходя из результатов, я буду выставлять вам какие-то определенные оценки, либо говорить, где вам нужно подтянуть, а где у вас более-менее нормально, уже адекватно получается. Итак, что мы видим? Ровная линия, неглубокое проникновение, соответственно, чтобы не резать кожу, чтобы рука не дрожала, ставим в крайнюю точку и смотрим, куда нам нужно провести линию. Поехали. Вытираем. Смотрим. Я делаю специально не глубоко, чтобы не затупилась у нас слишком быстро иголочка. Потому что кожа плотная, это не настоящая, не человеческая кожа. Она более плотнее. Поэтому забиваться между самими иголочками могут частички вот этой резиночки. И, соответственно, иголочка будет красить очень плохо. Сейчас мы добиваемся именно результата того, который должен быть у вас. Итак, сейчас мы будем с вами делать квадрат. Очень внимательно смотрите за постановкой моей руки, за углом наклона машинки относительно самой плоскости, на которой мы работаем. Чем более вертикальное у нас положение машинки относительно рабочей площади, рабочей плоскости, тем более четкие и ровные у нас получатся с вами линии. Смотрим. Поставили, положили полностью кисть на плоскость, чтобы не было дрожания, и ведем. У нас получились квадратик и ромбик. Линии ровные, четкие, без дрожания руки, что у нас машинка не скачет туда-сюда, вверх-вниз. У нас не получается прерывистая, нечеткая линия.
Также вы заметили, что я работал в разных направлениях, сверху вниз и справа налево. Кому-то будет проще, слева направо. Также можно чуть-чуть повернуться относительно рисунка, чтобы было проще провести линию. Кому-то это будет не нужно, кому-то наоборот будет нужно как-то поворачиваться. Всегда выбирайте удобное для вас положение, удобное положение вашей руки на плоскости, чтобы не было, еще раз напомню, дрожания.